О, папа, смотри, покажу наглядно, что это происходит, когда шар-шар-шар-шар-шар-шар-шар-шар-шар, смотри. Масло, видишь, течет, красиво, нравится. Вот эта цепь вот тут вот ходит вниз. Вот, смотри, глушит. Слышишь, чух-чух-чух. И вот цепь, видишь, он лежит. А почему причина? Сейчас разберу, покажу почему. А привели повороты посмотреть, говорит. Повороты что-то там замкнули, провода не лазили, поперепутывали, там половина проводки пришлось шерстить, чтобы найти, где слипшиеся. А вот тут видишь, как цепок лежит. Может, насос уже скоро не перестанет качать. Сейчас покажу из-за чего. Смотри, как альфа должна работать. Вот это звук. Вот так вот. Не знаю, передает камера или нет. Холодненькая. Краник открываем. Вот это вот оно. Тишина и покой. Вот, слышишь, трубу закрываешь пальцем. Вообще нету звука лишнего, понял? Вот так должна работать. Блин, так эта фигня облиняет. Сейчас джук, смотри. Раз. Два. Три. И 4. И вот смотри, все в масле, видишь, повороты только пригнали. Ну и также сейчас на 9. Чук-чук-чук, не надо что держать, ничего там упирать, что-то быстро. И также само закручивать. Но только надо уметь это делать. Так, разбираем дальше. Вот снял. Черненькое такое все, как вы понимаете, что. Ну, что тут шестерня это целая, рычажок целый. Тут еще более-менее картина. Ну, я думаю, сейчас вот этот клапан откручу, это в нем дело. Смотришь? Он не должен так ходить, как шляпа. И тут из-за вот этого клапана у вас начинает вот так прыгать цепок, спадает это колесико, и вот это вот начинает слизывать зубья этого маслонасоса. И получается клин двигателя происходит, потому что масло не циркулирует, маслонасос не качает. Сейчас покажу, что с ним. Вот смотри, что получилось сверху клапана, видишь, как было. И клапан, соответственно, ну он только начинает, как говорится, по одному месту идти. Ну, туда уже дуется внутрь. На вид еще целое, а бывает вот так это выгнут, и шарик выпадает, вообще дырка сплошная. Короче, меняем этот клапан, резинку, что, соответственно, ставим. Сейчас пробуем, как заводит. Короче, разобрал я поршневую, потому что цепь не успел, успела раздолбаться, тот старый от клапана. Сейчас новый поставлю, заведу, покажу, как работает.